Я Настя Ильчебаева, и чаще всего вы могли меня видеть в выпусках новостей. За годы работы я повидала многое. А сейчас решила сменить бешеный ритм города на размеренность сельской жизни. Для чего? Но причин сейчас достаточно. Свое хозяйство и натуральные продукты. Сколько кулинарных шедевров можно из них приготовить. Да и цены на квартиры нынче выше горы Еремель. А домик в деревне выглядит вполне себе привлекательно. Но главное не деньги, а душа села. И вот ее-то я и хочу понять. Детства в деревне у меня не было, так что буду наверстывать. Тем более, говорят, жизнь там стала современной. Люди развиваются, творят и меняют мир вокруг себя. Говорят, хватает и городских, сменивших привычную жизнь и переехавших в село. Вот и я сменю мегаполис на мегасело. Это проект «Мегасело», и мы знаете где? Нет? А что, если я скажу всего одно слово – сыр? Правильно, мы в Белебеевском районе. Ну что тут поделаешь, я человек простой. Вижу стога соломы и начинаю снимать. Для меня вот эти прекрасные виды – один из самых красивейших символов села. Вы, кстати, знаете, что между этими, словно из рекламы, полями и итальянскими сырами есть связь? Я вам не только расскажу, но и покажу. Ответ кроется в этой лавке фермера. В Белебее сыр делает не только известное многим крупное предприятие. Есть здесь и пока маленькая, но гордая сыроварня. Елена – человек, который доказал, если очень захотеть, можно круто поменять свою жизнь и профессию в любом возрасте. Здорово, когда любимое дело кормит не только тебя, да еще и так вкусно. Это наше молоко, цельное молоко, не пастеризованное, от наших коровок, самое натуральное. Здесь моя гордость. Йогурт, сахар и ягода, больше ничего. Сыр-панир. Тушенка тоже ваша? Тушенку делаем сами, да. Курица и скумбрия. Слушайте, тут можно вообще махнуть рукой на супермаркет и, пожалуйста, питаться вашей только продукцией, да? Сырники обожают. Так, здесь у нас сырники с шоколадом, с кокосом и классические все на рисовой муке. Слушайте, вы меня обанкротите просто. Я тут у вас все хочу раскупить. А вы можете в Уфе открыться? Но если у нас будет много работников, то с удовольствием. Ну, теперь я себе ставлю цель помочь вам в трудоустройстве сотрудников. Буду искать их вместе с вами. От этого зависит, Я буду вам дико благодарна. будет ли мой желудок Да. доволен. Ну как я могу зазывать сотрудников работать к Елене, если сама не знаю, куда приглашаю? Так что сейчас попробую на себе. Лен, 5000 смена? Вам да. Добрый день. Здравствуйте. Пожалуйста, что желаете? Мне всегда ваша продукция нравится. Берете от 1000 рублей, 200 рублей скидка. Отлично. Да, только сегодня, только в мою смену. Полторушка, сколько стоит молоко? 110. Приходите еще. Хорошего вам дня. Спасибо взаимно. Спасибо вам большое, что вы для нас создаете такой вкусный продукт. 860. Минус 10%. Что-то не то. Елена, почему вы ушли в минус? Я не знаю, почему. Лен, ну чем смогла, тем помогла. Но мне кажется, что для процветания вашего бизнеса мне стоит все-таки с этой территории самоустраниться. Может быть, посмотрим лучше производство? Давайте с радостью проедем. Название места, где производят продукцию, кстати, сразу наводит на мысль, что живут здесь трудолюбивые люди. Деревня Пахарь. Здесь и находится маленькая сыроварня с большими амбициями. Исконно традиционный рецепт. Вообще итальянский сыр по-башкирски. Я О. так его называю. Так, держите. Вот на такие маленькие кусочки Отрываем, да? отрывайте, да, чтобы нам было попроще их. Елена, как вы вообще превратились в сыродела? Это очень интересный вопрос, который многие мне задают на самом деле. Вообще все начиналось с того, что я полюбила деревенского парня. Вас из города перетащили в село. Да, то есть я уехала учиться в Уфу из города Белебей. Я сама жила в городе Белебей. И там познакомилась с парнем из деревни. И все, любовь.
И вот, А почему не возникло желание остаться там? куда любимый, туда и я. Я устала, уехала работать потихонечку с одной коровы. Вот так все. Ничего себе. Да. То есть вы так легко согласились на деревенскую жизнь? С одной коровой? Нет, вообще мы С живем... одним мужем? Потому что один, да. Коров много. Это на самом деле такие иностранные, я бы сказала, деликатесы, которые не свойственны нашему региону. У нас есть покупатели, которые были в Италии, и они сказали, что наш строчителл даже вкуснее. Слушайте, а где это мы научились? Это как бы в Италию пришлось поехать? Там? Нет, никто меня в Италию не повез. Это были онлайн-курсы. Онлайн-курсы. Серьезно? То Да. есть сыр можно научиться делать по Да. интернету? Через свой страх. Я не думала, что у нас будет своя торговая точка. И с 7-литровой кастрюльки постепенно я выросла до 18-литровой. И сейчас мы готовим все наши сыры в сыроварне. Вот, кстати, она стоит у нас сзади, моя помощница. Вот. Также у нас есть работники, девочки мои, без которых я, правда, не справилась бы. Да, конечно, из меня сомнительный сыровар, по крайней мере, сейчас в Замечательный. начальных порах. Ну, кушать у меня получается, конечно, лучше, чем готовить. Меня, как нового сотрудника, решили, видимо, поэксплуатировать. Ну что ж, одними сырами сыт не будешь. Жила-была в деревне пахарь обычная деревенская девушка Настасья. И разливала она такие вот сметано-молочные реки. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну все, я в лавку на продажу. Куда? Рабочий день еще не закончился. Верните, пожалуйста, паспорт. У нас еще йогурты. Паспорт, пожалуйста. Так, прям наливаю? Да. Я скажу, когда стоп. Стоп. Нет. Все, теперь стоп. Ой, слушайте, так красиво. Да это вообще просто... Вы смотрите на эту красоту. Такое можно даже просто на стол поставить и никому не давать. Так. Всегда хотела немножко поработать с барменом. Вот это, оп. А вы? На брудершафт. Ну, честно, это божественно. Ирина, вы чем раньше занимались вообще? Вообще я работала поваром в школьной столовой. На севере. Да. А как докатились до жизни такой? Прекрасный. Вообще пришло время, когда муж начал меня уговаривать переехать. Вообще я сама с Башкирии. Муж ездил в отпуск, ему здесь понравился климат, природа. И начал меня уговаривать переехать сюда, купить дом. Ага. Я не думала, что я устроюсь именно сюда на работу. Изначально я думала, я буду сидеть дома, заниматься хозяйством, огородом, детьми. Ну, посидела дома я чуть-чуть, там полгода, может, чуть больше. Мне стало скучно. Пришла сюда, устроилась. Ну, у вас такой интересный метод борьбы со скукой, конечно. Устроить Нет, себе дома приключения. сидеть действительно скучно. И не пожалели, что вот так вот сменили? Ой, бывают, Образ конечно, жизни. моменты, но это прям крайне редко случается. Бывают моменты, что думаешь, я хочу обратно в город, я не хочу здесь жить. Так, а что обратно к мысли о том, что продолжишь жизнь? Мысли, когда, допустим, на какие-то праздники накрываешь стол, сидишь, смотришь, так, это со своего участка, это свое, и это так греет душу. Я отвыкла от города, от шума, от суеты, от этой. Я отдыхаю здесь. Слушайте, у меня за время съемок уже такое же чувство. Когда возвращаюсь с командировок, жду же, когда следующее, когда уже вот поскорее в деревню, в село, к таким интересным людям. Но самые главные работницы, без которых ничего бы не было, чепчиков не носят, выходных не берут. И камер, кстати, не боятся, фотогеничны от природы.
такая, на самом деле, очень красивая картина, как будто из рекламы какого-то швейцарского шоколада. Но начиналось, я все так понимаю, с одной коровы. Да. А вы, получается, вдвоем учились в городе. Да, я в Уфе учился, в аграрном. То есть вы, получается, город попробовали на вкус, вам не понравилось? Город мне, как Уфа, я там не тяжело там. То есть вот это мне не хватает, эти пробки, газы. Я там сразу задыхаюсь за один день, я неделю потом То ли болею. здесь этот аромат, да? Фермы, Ну, коров. да, Есть да, в свои принципе. нюансы. Да, тут как так. Ну, это ладно, это все шутки. На самом деле здесь, конечно, воздух намного приятнее, свежее. А каково, когда супруги, вот вы, муж с женой, занимаетесь одним и тем же делом, по вечерам как-то приходите, может, за ужином, какие-то вопросы рабочие обсуждаете, или все остается за порогом? Я скажу больше, у нас разговоры только о работе. Вот правда. Я говорю, мы кроме о работе вообще ни о чем как будто бы даже не разговариваем. То есть как бы, ну, это, наверное, больше плюс, потому что раньше я не понимала, он пропадал постоянно на работе. Ну, я думаю, поздно приходил. То есть я говорю, дело хорошим бы, наверное, не закончилось, если бы я сюда тоже не пришла. Сейчас я понимаю, насколько это тяжело, насколько это сложно без ответственных рабочих работать. Поэтому, ну, я так скажу, что у нас это, конечно, ну, сплотило нас это. Как бы это так ни звучало, так это и есть. Катюша, Вот темненькая? да. Ага. Сирень, Каролина, Каролина? да. А еще? Вон весна. А лето есть, нет? А то в этом году его нигде нет. Как думаете, что на ферме на вес золота? Техника? Животные? Человек. Вопрос с кадрами болезненный, потому и берегут тех, кто уже здесь освоился. И жильем, кстати, помогут. Елена, ну вы же родом не отсюда, да? Как тогда вообще оказались в деревне Пахарь? Мы по объявлению нашли в газете объявление, позвонили. Нас пригласили приехать посмотреть, как что здесь. Мне понравилось. Вот уже 4 года здесь работаю. А, то есть, получается, вы всей семьей перебрались? А было вообще куда перебираться? Нам предоставили жилье от работы. Вот. Устраивает? Да, Уже обжились? да, уже привыкли. Как работа? Мне нравится. А сейчас мастер-класс по подаче сыров от Елены. Тот момент, когда не только вкусно, но и очень красиво. Ну, сейчас, признаюсь, самый приятный для меня момент в съемках, дегустация. Посмотрите, какое разнообразие. Тут, я понимаю, некоторые вообще авторские разработки, да? Да. Это получается выдержанная моцарелла с куриной колбаской натуральной внутри. Вот эта зебра, это что такое? Сыр качековала с прованскими травами. Это любимец дам. есть он нравится в основном женщины. девушкам? Да, Ничего очень себе. любят его. Мне кажется, это мой фаворит. Я очень люблю зелень, а здесь она прям так пикантно чувствуется. Блин, ну потрясающе на самом деле. Можно пока прервать съемку, я сейчас его доем, потом продолжим. Настя, а это та самая строчителла, которую мы с вами готовили прям буквально недавно. И я думаю, вам тоже она очень сильно Слушайте, вы так интересно ее употребили, если так можно выразиться. Блин, а почему я одна ем, а вы не едите? Или ту строчителлу, которую мы с вами готовили в этой... Нет, она Пусть- очень даже Пусть съедобная. Настя одна. Давайте, как там? Белиссимо. Или мы в Башкортостане? Биктемле. Вы слышите? Слюни у операторов капают. Я, если честно, сегодня поймала настоящее гастрономическое блаженство. И ведь лучшие итальянские сыровары даже не догадываются, что где-то в далеком Башкортостане, в маленькой деревушке Пахарь, живет обычная русская девушка Лена, которая готовит такие шедевры. Ну а я побежала доедать, пока съемочная группа все не смела. Давайте раз,
2, 3! Когда такие мероприятия проходят, такое ощущение, что жизнь как бы возрождается в деревне. Это не самый обычный вид лимона. Не самый обычный. Вот она главная прелесть жизни вдали от мегаполисов. Зеленые луга, густые леса, делай что хочешь. Собирай цветы, ягоды, грибы или, например, танцуй хай-хилс. Ничего необычного. Елена, давно занимаетесь? Как вообще у вас зародилось такое сообщество? Настя, моя знакомая, решила открыть студию танцев, и я была одна из первых, кто пришел к ней на танцы. Просто попробовать себя. Всю жизнь нравилось танцевать, но никогда не танцевала. Вот решила попробовать, и уже 4-й, наверное, год. 3-й или 4-й год я в танцах. А до этого такого не было, да, у вас, получается? Вот вы так вот с подругами вместе это все зародили, можно сказать? Да, решила попробовать, и все получилось. Угу. Тяжело? В начале разучивания каждой комбинации очень тяжело, а так прям нет. Сейчас уже кажется, все так легко. Но мне кажется, вы совершенно не отстаете от, я бы даже сказала, мировых, наверное, трендов. Ну да, мы стараемся. И еще помимо работы и увлечения танцами, мне очень сильно нравится прям развивать свой блог, записывать видео, продумывать все идеи, сценарии в голове. Ладно, меня поддерживают мои подруги, мои сотрудники, и мы все это делаем вместе. Так может вместе что-то скреативим? Давайте попробуем. Почему бы и нет? У Лены есть еще одно хобби, которое успешно помогает ей как предпринимателю. Признаться, благодаря ему мы и узнали о сыроварне. Лена ведет личный блог. Отличное чувство юмора помогает креативно рассказывать о любимом деле. Вот и я решила в этом поучаствовать. Вот еще, вот еще. Я думала, будет наоборот. Что? Думала, будет наоборот. Много думаешь. Девки, к нам едет БСТ. Быстро все делаем как надо. Здесь! Елена – руководитель крестьянско-фермерского хозяйства, а Ильгам – глава сельского поселения. Мечтает возродить свою малую родину. Давайте раз, два, три! Давайте, Петюня. Ильгам, у вас такая вроде небольшая деревня, и столько людей собралось на праздник. Это что, вот за традиционное какое-то мероприятие? Ну, 2-й год подряд мы проводим День физкультурника. В том году мы выступали только как спонсоры. В этом году уже как глава провожу сам мероприятие. Это из любви к сельчанам, к своим, или из любви к спорту, или то и другое? Ну, мы
часто являемся спонсорами всех мероприятий, в принципе. Мы единственная организация, которая здесь работает в данной местности. Поэтому, то если не мы, будем спонсировать данное мероприятие. Ну и детям приятно дарить подарки, они радуются. Когда такие мероприятия проходят, такое ощущение, что жизнь как бы возрождается в деревне. То есть проходишь по улицам, улицы пустые, а вот когда народ собирается уже где-то, в каком-то месте, думаешь, ничего себе, вроде еще, оказывается, есть у нас потенциал в деревне, народ есть, то есть можно работать, можно жить. Городские праздники в Белебее тоже не проходят без семьи Хуснутдиновых. Если видите длинную очередь, значит, это люди выстроились на дегустацию сыров. Пока мы шли к палатке сырной вашей, мы слышали только положительные отзывы от тех, кто уже попробовал. Все были в большом восторге. Никогда не пробовала, мне он очень нравится. Да, обязательно приобрету себе такие сыры. Очень классная погода, вот вы заметили, что уже все начинается наладиться. Лен, вы слышали, нет, мы там громче всех аплодировали с Ильгамом и кричали. Да, я правда чувствовала вашу поддержку, она была очень необходима. Спасибо. Ну, очень классно, здоровски вообще просто выступили. Слушайте, вот сколько вы уже, года 3-4 работаете, да, в Пахаре, в деревне? Именно сырами занимаемся, это 4-й. Не жалеете, что вообще это все начали? Что не нашли там работу где-нибудь в Белебее? В город уехать это проще простого, мне кажется. Каждый сможет. Да, а поддерживать жизнь на селе, работать на селе, это прям, не каждый сможет. И вот, правда, как бы тяжело не было, наверное, все-таки мы в нужном направлении, и мне действительно доставляет удовольствие то, что мы можем людей кормить по-настоящему натуральной молочной продукцией. Как я и мой желудок рада, что вы можете кормить людей по-настоящему экологичной продукцией. Так вкусно. Это правда. Настя, в свою очередь, я хочу, чтобы вы не уезжали от нас пустыми руками, что по приезду к себе домой вы также кушали нашу молочную продукцию. И, быть может, вы расскажете всем своим знакомым, родственникам и друзьям, что есть такие молодые активные фермеры. Вас вообще будет тяжело вашу семью забыть. И все будут меня спрашивать: Настя, ты что, по Европам катаешься? Я такая: нет, это все из деревни Пахарь. Правильно. Спасибо. Приятно было с вами познакомиться. Давайте танцуйте также по жизни, а я с этим сыром буду сама как сыр в масле кататься, пока не закончится точно. Всего доброго. Как по мне, то вся эта история звучит удивительно. Сыры made in Пахарь. И задумка была большим риском, на который Ирина с мужем все же решились пойти. Да, они не катаются как сыр в масле, но мне кажется очевидно, что они счастливы, связав свой путь с деревней. И мы с вами еще точно увидим продолжение этой вкусной истории. А сейчас мы отправимся к известному шеф-повару Айдару Хананову. Приготовим изысканные блюда из фермерских продуктов. Айдар, вот представим, я приезжаю с командировки, открываю холодильник, а все, что там вижу, это кусочек сыра, в данном случае халуми. Можно ли чем-то удивить гостей вот с таким скромным набором ингредиентов? Можно, но желательно, чтобы в холодильнике еще были какие-нибудь вяленые томаты, что-то из солененького такого, например, вот у нас перцы маринованные, оливки, немножко орегано, соленый лимон, что-то такое, где вместе они будут прекрасно сочетаться и доставлять удовольствие. Сыр мы будем обжаривать и сдабривать салатом из наших ингредиентов. Начнем тогда с подготовки салата, а потом перейдем к обжарке сыра. Нарезаю не мелко, не крупно. Так как у нас сыр все-таки продукт такой более пресный, к нему очень хорошо подойдут такие вот яркие ингредиенты. Немножко с такой легкий итальянский флер будет присутствовать. Ну, консервированные продукты, в принципе, как раз то, что обычно можно найти в полупустом холодильнике. Так что блюдо на скорую руку, можно сказать. Да. Это не самый обычный вид лимона? Не самый обычный. Я его чуть-чуть заранее подготовил. Это соленые лимоны называются. То есть мы берем свежие, делим его пополам, солим
немножко оливкового масла, тимьян в такой вот вакуумный мешок и на водяной бане, в воде. Все это дело мы приготовили до состояния вот такой вот мягкости. Вот. Ну, приступим, посмотрим их в деле. Вот этот лимон я буду нарезать прямо со шкуркой, потому что так как он приготовлен, он будет более мягкий, более нежный. Сыр мы будем обжаривать, а это мы просто заправим оливковым маслом и как салатик будем сдабривать. Поэтому сюда я добавляю еще орегано. Можно вот это замешать, то есть вот, и заценить уже полностью, что у нас будет. Ну, мешать это как раз то, что мне дается лучше всего. Все, салат у нас готов, можем приступать к обжарке сыра. Так, отлично. Сыр я еще никогда не жарила. Я думаю, что мы возьмем вот этот кусочек, так вот его обваляем в муке и уже будем обжаривать. Прекрасный, красивый кусочек сыра жареный. В целом, я бы его вот еще нарезал на несколько частей, для того, чтобы было комфортно есть. Сейчас эту вкусняшку сервирую вместе с прекрасным нашим сыром. Да. Я бы сюда слишком много тоже не клал, допустим. Где-то 3, наверное, ложечки нам будет достаточно. И вот по-разному поиграть так вот. Последний аккорд? Да, ну и закончим все это дело свежей зеленью. Это кервель. Очень ароматная такая трава. Ну и в конце все-таки мне хочется чуть-чуть сбрызнуть это дело оливковым маслом. И самый приятный момент, конечно, дегустация. Ну да, тут в любом случае у нас будет сыр такой более-менее ровный по вкусу и яркие дополнительные ингредиенты. Так что не бойтесь, если к вам нагрянули гости, а в холодильнике всего лишь кусочек сыра, главное, чтобы он был, кстати, белебеевского производства наших друзей, то можно приготовить вполне вот такой шедевр, даже по нашей видеоинструкции, не имея такого опыта, как у Айдара. Верно? Абсолютно. Приятного аппетита! Сейчас бы еще музыки, да так, чтоб с душой. И в Белебеевском районе есть такой коллектив. Да что там коллектив? Оркестр русских народных инструментов из местного Дворца культуры. Если скучно тебе, ты в Мазак и Уфе, приезжай в Белебей и гуляй веселей.